Многие, наверное, сталкивались, а может еще столкнуться с такой ситуацией, когда при повороте рулевого колеса издается неприятный скрип. Виной этому всему пыльник, который отделяет моторный отсек от салона, и внутри которого проходит рулевой вал. Находится он в нижней части, за педалью тормоза, под небольшим лючком с ковролина. Лючок держится на двух пластиковых заклепках, которые выкручиваются. Так, снимаем его, и открывается доступ непосредственно к выходящему валу рулевой рейки, карданчику, переходящему в вал рулевого колеса. В этом месте и раздается этот писк, скрип. Для того, чтобы его устранить, недостаточно побрызгать, как есть, брызгают ВДшкой, силиконовой смазкой. На какое-то время он пропадает, но потом опять появляется. Чтобы добраться до пыльника и качественно его смазать, для этого надо снять его. Для этого снимаем болт, крепящий рулевой вал, ключом на 16 откручиваем, снимаем. Дальше приподнимаем кардан с валом, здесь он легко слазит вверх, отводим в сторону, оставляем и достаем уже непосредственно саму резинку пыльник. Есть. Протираем сам вал, чтобы не было на нем мусора, ничего. Вытираем тщательно места прилегания к валу от грязи, от старой смазки. Так, тут кольцо вот синее стоит, пластиковый еще дополнительный пыльник. И смазываем это все. Обычную смазку типа литола не рекомендую использовать, потому что она может вступать в взаимодействие с резиной, как бы растворять ее, резина будет набухать и можно сделать еще хуже. Так, забиваем полностью, чтобы вошла во все пазы. Внутри здесь кольца тоже имеется паз, в котором она и будет удерживаться. Так, вставляем на место. Так, смазываем сверху все. Смазываем хорошо сам вал. Мешает этот карданчик. Так, смазываем вал. Тщательно. И одеваем на место пыльник. Так, и собираем все в обратной последовательности. И наслаждаемся тишиной.